Добрый день, я Свиридов Александр из команды «Природа Крым». Вчера прошел дождь, и сегодня условия приближены к боевым. Мы хотели поговорить о растопке, что мы смогли насобирать сухого. Это в первую очередь сухая хвоя, трава сухостойная, ну и мелкие веточки. И сейчас мы покажем, как это горит, что это, как оно разжигается. Для начала возьмем сухие веточки. Как видно, горят они не очень, без сухой травы или большего количества растопочной бумаги. Теперь попробуем траву. Видно, сухая трава горит гораздо лучше, чем просто веточка. Она разгорелась, и уже на этом можно что-то зацепить. То есть положить те же веточки сверху, и будет уже что-то гореть. Ну и третий вариант. Просто хвоя с палочками, на которой она и росла. Как видно, за счет того, что в хвое присутствует смола, она горит очень хорошо, огонь гораздо выше и жара больше. Поэтому лучше, если у вас есть под боком такие веточки с хвоей, лучше для растопки использовать их. Теперь начнем обустройство костра. Таково. На основание мы положим ту же кору, для того, чтобы, во-первых, от сырой земли у нас не шли водные испарения. Плюс это чуть-чуть нас приподнимет, чтобы воздух был лучше приходил. Ну и плюс оно само еще займется и будет дополнительный источник огня. Теперь положим сам рожь. Бумажечка. Хвоя, которая выиграла в предварительном забеге. Ну и поскольку первым мы будем показывать шалаш, то и раскладываем дрова на шалаш. Ну, формируем такой себе вигвамчик, чтобы они стояли. Это улучшит просушку сыроватой древесины и позволит им быстрее заняться, быстрее сгореть, ну и дать нам побольше огня со старта. Разожжем, посмотрим, что у нас получилось.
Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. В следующем видео мы расскажем о костре в форме колодца.